Всем привет, с вами Ксения. И сегодня я вам покажу мою кошечку. Она очень мяукая, брезгливая, ну, как это сказать, ну, хорошая. Мяукает. Пойдемте к ней. Так. Вот и наша кошечка. Смотрите, какая она хорошая. Мурчит, бурчит. Что еще хочет делать? Ай-яй-яй, кошечка, а что ты куда наступаешь? Вот она черно-беленькая кошечка, хорошенькая, почти хорошая. Ну-ка, давай вместе. Вот как бы мы... Да, мы сделали селфи. Ну, это такой старый телефон, но... Смотрите, куда она идет. Ой-ой-ой, начинается. Кошечка. Ну, она у меня такая озорная, у меня она... И, кстати, с Новым годом вас всех. Ну, канал, конечно же, у меня другой, но я сделала так. Канал у меня Ксения and Friends. Смотрите. Милашка. Мама Мия. Санта-Лучия. И эта кошечка... Ей, наверное, 2-3 месяца. Ой-ой-ой. И это было маленькое видео. Спасибо всем за просмотр. Всем пока. Какой пока? Эй, ты еще не сказала, что мы будем делать? Вот так. А, да, я забыла. Нам надо экскурсию провести по сараю. Милашка. Смотрите, это наши кролики, а не бояки. Эх, разбегаемся. Кто куда? Давайте. Кто куда? Некоторые кролики тут не такие, но некоторые такие. Вот так. Ну, это почти малыши, почти не малыши. Вот. Это тоже такие побольше. Пушистиков тут 2. Это мальчики. Это кто попало, то мальчики, то девочки. Сейчас покажу вам девочек. Ну, смотрите, какая там красота лежит. Не знаю, я не вижу, потому что я снимаю с передней камерой. А вы знаете, как это плохо. Да, особенно, когда ничего не видишь. Ну, она не очень так играет, игручая. Ладно, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал и ставьте большие пальчики вверх. И всем пока!